о девчонках, которые в поле на себе выносили солдат, и, стесняясь, стонали от боли и спасая, боялись наград. О девчонках на склонах песчаных, не мечтающих там загорать, замотавших опасные раны, не дающих бойцам умирать. О девчонках в болотах и грязях, в непролазных колючих кустах, и весь день они с пулями в связях, а дорога весь день их в крестах. И как будто не главные роли, а всего лишь простой медсанбат, но они так же часто на поле оставались с телами солдат. И как будто девчонки простые, им еще можно в куклы играть, но стреляют в них не холостые, мины платья пытаются рвать. Но стреляют в них не холостые, мины платья пытаются рвать.